Я с собою борюсь и стараюсь отсечь новых мыслей сознательным центром, беспокойство, несдержанность, бранную речь, став уверенным интеллигентом. Как бы выжить мне между Одессой родной и стремительным ритмом Нью-Йорка? В лабиринте найти себе мир и покой и смотреть вперед смело и зорко. Ведь предки мои с верой в Господа жили там, на земле благодатной, святой. С чувством молились в Иерусалиме, счастья просили для жизни земной. Некогда князь был среди московитов с именем звучным Иван Калита. Я буду скромный король алфавита. Просто зовите все Майк Салита. Всех обнимаю, как всегда. И люблю своим большим, добрым еврейским сердцем и одесским сердцем. Обнимаю еще один раз. Пока.